И всем привет! Блин. И с вами сегодня, и мы сегодня с моими друзьями будем проверять, что исправил разработчик. Короче, погнали! Так, ну что, мы все тут зашли. Ну опасный тип это Никита. 15. Как он когда был, я не помню, ну ладно, вспомнил. Короче, вы уже заметили. Вот он просто поменял такой скин. Поздоровайся, Никита. Здорово. И да, что изменили? Ой, в этом... можно еще поздороваться? Изменили. Все, короче. Вдруг можешь поздороваться еще раз? Давайте. Все привет, чуваки. Ладно. Короче, не обращайте внимания. Короче, вот. Изменили кафе. Ношу в кафе. Костя, иди сюда, в кафе. Ой, ребята, я потом крылья добавлю, не обращайте внимания, почему у меня крылья Нет, такие крылья. Короче, да, добавлю новые крылья, я их поставлю. Вот у меня такие. Так, вот. Да, Никит, помолчи. Подожди. Да. Короче, вот изменили это. Ну и что тут изменения? Если сюда подойти, то вот. Дэн 19, и, как я понимаю, разработчик его поздравляет с 1 миллион подписчиков. Но это правда. Да, это правда. Мы его тоже поздравляем, да, ребята? Да. Ребят, поздравляем мы его, это Дэна 19. Это чё? Это пасхалка на Дэна 19. Только почему-то у него крылья нету. И да. И да, кстати, да, как я вспомнить, что раньше... Не знаю, может так разработчик изначально. А вы не помните, какая была... Было синее было. Я, конечно, сам не знаю, но вы, Костя, изначально не помнишь, почему было такое, а? Я знаю. А почему ты такой большой? Ну, мы его уже снимаем давно. Я знаю, но я потом добавлю. И, кстати... Да, кстати... Еще новое оружие! Снежки! Да. Ну, снежки! Так, стопы. Стойте, на минуточку. Да, вы можете заметить. Но, ребят, знаете, что я вам хочу сказать? Исправили. Теперь можно брать вот это. Никита. Не строй. Да стойте, не ругайтесь. Я как вам скинул, как ты... Какие такие книги? Да ё-моё. Сорян. Опасный тип. Как у меня ник, Андрюх? Опасный тип. Опасный тип. А, китай вообще книги. Ну, китай книги, ну окей. Ладно. Не обращайте внимания, почему я кашляю. Просто сейчас я... Ну так себе. Я тебе Костя дам. Так, чё? Костик едет на 4, а красный. Так, ну чё, погнали дальше. Так, ладно. Короче, и чё, зачем мы сюда зашли? Помните маяк? Да, ну помню. Вот, его тебе исправили. И, кстати, Костя, расскажи про нового моба, который добавили. И вот этот моб, такая почему-то он лагающий кролик. Бонни. О, Бонни! Здорово, Боня! Бонни, привет! Пацаны, Андрюх, смотри! Я снимаю сейчас, Костя. Андрюх, смотри! Ну, я вижу. Да идите сюда. Гонщик нелегальный, едешь на все гости. Так, ну... Да идите сюда, летите, нормально. Да вы что, заколебали меня уже? Казахстан угрожает нам бомбардировка. Казахстан угрожает нам бомбардировка. Казахстан угрожает нам бомбардировка. Казахстан угрожает. Андрюх! Так, Костя, рассказывай про моба этого секретного. Так, этого моба можно получить на карте. Андрюх, посмотри. Чтобы его получить, вы должны зайти на карту Big House. За деревьями будет стоять цирк, вы должны в него зайти, походить по нему. У вас появится 2 новых
офигенно просто. Объясняет вот просто офигенно. Вот это офигенно. Это будет основой Так, да. Кстати, Посмотри вверх, посмотри наверх. Прыгай, Андрюх, прыгай. Очень сильно. Иди, прыгай. Добавили вот эту вот колымагу. Но это все знают, потому что смотрели видео Дэна. Мы покажем, что секреты, посмотри на секреты окно. добавили. Смотри на окно. Прыгай, прыгай. Иди в это здание и прыгай. Прыгай, прыгай. Ну как прыгай? Ты что там делаешь? Ну да. Дарик, посмотри, Коську, что я там делаю? Ну, да, я уже показал, я уже показал. А, кстати, заметили, что вот эти предметы добавили? И из-за того вот эта золотая кнопка. Да, и так, А скажи, и да, какой да, еще? подождите, дайте сказать. Ладно, И кстати, подпишитесь на мой канал и поставьте лайк. Ну и, я долго поужаю. и кстати, я предлагаю вам посмотреть видео. Короче, ребят, давайте после видео, давайте. Дайте мне вам что сказать. Там Никита чуть валяется, я вижу. Короче, слушайте внимательно. Давайте после видео, смотри. Господи, да успокойтесь. Итак, ребят, подпишитесь на мой канал и поставьте лайк. Короче, слушайте внимательно. Вот добавлю коня и оленя. Понятно. Короче, ребят, предлагаю вам посмотреть. Да подожди, Кость, да ты не сказать уже. Дай, Кость, не сказать. Кость, дай не сказать, что. Костяныч, дай ничего сказать. Здорово. И да, я хочу сказать, подпишитесь на канал Дэна и его друзей. И посмотрите его новый сериал, ну или как фильм, я не знаю. Той Чикен. Мы потом больше видео посмотрим это видео, да, ребята? А, ребят, посмотрим потом Той Чикен у Дэна Кютаска. Ай, блин. Теперь будем играть в снежки. Ай, пф. Знаешь, что Толчикина нам добавили? Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Да, как... Ай, блин. Я тебя тоже урою, Андрюх. Ага, а меня там уже нету. Я там выпустил кролика. Ой, что, бегал что-то. А пока вы можете посмотреть... Эй, блин. А пока вы можете посмотреть, что мы делаем, пока Казахстан угрожает нам. Так, маяк уже нам не поможет. Ну, кролик, беги! Беги, кролик! Зачем? Я такой злой. А что нового добавили? Нам больше ничего не добавили. Хотя, ну, снежки это понятно. Скоро Новый год. Ну, хотя, ну, если зайдете на новую карту, и там будет какая-то подсказка, не знаю, ну... Я хотел... А, кстати, да, я забыл вам сказать. Кстати, я забыл вам сказать. Сейчас мы выйдем все в менюшку. Все выходим в менюшку. Давайте быстрее. Так, кстати, да, в этом... Да подождите, стойте, пока не создавать никакой сервер. Никакой не создавать. Дай мне объяснить. Вот добавили нового робота. И к роботу добавили вот. Ничего не напоминает это вам, ребята, вот к новому роботу такой смайлик. Да, не понимаю. ТВ-мен, яма. А можно тоже? Так, ну короче, все. Да подожди, Коль, ничего я не рассказал, что это где этот кот. Короче, добавили красного кота. Никак. Так, подождите, тут... А, да. Короче, как я понимаю, что разработчик видел, что все хотят добавить, чтобы мы добавили красного кота, и он нас услышал. Но нам Костик объяснит, где найти этого кота. Все,
все, мы появились на новом карте. И нас... Короче, стоять! Все собираемся около... Да ё-моё. Да подождите, собираемся тут. Подожди, стоп. Да стой, подожди, да Никита. Да стоять, Костя, да стой, Костя. Так, ладно. Специалист, у нас сейчас специалист Кость, Константин, 13к, и вот. Кость, ты нам еще не объяснил, мы не поняли, где этот красный код. То есть в микроволновке, да? Находится в этой вот микроволновке. Ну я говорю вам, остановитесь на минуточку. Я говорю, остановитесь. А вы так, куда вы летите вы? А? Куда вы летите? У меня вопрос к вам. Пацаны, еще я нашел пасхалку, тетя Зина. Господи, тетя Зина. Это Да. старая пасхалка, да. И это тетя Зина, знаете, я встречаюсь. Хотите, вам расскажу? Слезь, это такой хулиган, блин. Да. Ну вот, тетя Зина. Не знает слова нет. Тетя Зина. Это как понять белые крылья? Опа, а вот это я не знал. Белые крылья. А нет, еще есть. Ну, как все обычно, все тут на месте. А ты вы где? Да. Опа! А я вспомню, это... А, да, и вот это тут видно, видно. Кого? Вот эту карту. А вы где? Вы где? Ты вышел? А вы где? Да, не перестает. А вы где? Да в крокодиле мы. А, вот. А что-то? Да, какие-то... Ну, короче. Блин, опять забыл крылья поставить. Так, кстати. Сейчас выйду, подождите все. Я вам покажу... Короче, смотрите. Да ё-моё, опять реклама. Ну как это... Так, я вам быстро объясню. И, короче, смотрите, добавлю такие новые скины, как из цифрового цирка. Так, подождите, стоять. Нового моба, вот этого кролика добавили. Ну, нам висел. Добавили такие крылья новые. Да, почему-то крылья, не знаю. Ну, вот добавили еще обезьяну. Чи-чи-чи. И да, кстати, помните, вам Костик разговаривал, что это вот кролик из цирка, вот и что, ну там это где, потом покажем. Вот, еще добавили такие шляпы. Поняли? А где получить это все? Сейчас я покажу вам. Вот это, Big House. Поняли? Но если не верите... Кстати, да, новый фон добавили, это я забыл пока вам сказать. Ну ладно. Да, кстати, да, новый фон добавили, если будет это 19 будет смотреть, это ему знак. Я, конечно, вряд ли буду знать, я вряд ли думаю, буду. А ты где? А вы где? А я пока в оффлайне, вы дрифчу. Зачем? А зачем? Так, никакой пока что. А ну ладно, поиграю. Подождите! Я выпал. Ну ё-моё. Блин, опять запоставил. Ну, короче. Я сейчас плату где-то видел цирк. Ну, не обращайся, почему. Ну, такая графика нормальная. Да, цирк, видел. Окей. Ну, сейчас найдем, подождите. Ай, блин. Где тут, где цирк? Я где-то его видел. Ну, как я знаю, что он где-то за картой, да? Не за картой, ну... Сейчас, подождите, я сейчас быстро... Показать всем, кто не знает, где это цифра. Ну, ладно. Сейчас мы узнаем, вы пойдете. А что добавили там? Вот. Вот она, вот она,
это цифровой цирк, ну или цирк обычный. А как ты? Ну, короче, вот ничего тут не такого не изменено. Но золотой фон. Не, а какой сервер? Просто какой карта? Какая карта? Я не понял, что? Какая карта хоть? Скажи мне на минуту, я вот где-то играю непонятно где. А? Короче, на этом... Короче, блин, опять реклама. Короче, на это все, ребята, такие были секретные. И что-то исправили, но что-то мой друг и нашел. Почему я так быстро объясняю? Ну, потому что